Зрители, сейчас у нас следующая э, фаза, значит, конспирации. Мы находимся в Алуште, и местные люди, они просто, ну, как бы, не хотят говорить на камеру ни под каким видом. Теперь мы наблюдаем виды Алушты и разговариваем с местными людьми, как они себя чувствуют в связи с референдумом. И мне просто понравилось, как еще не на камеру, вы мне сказали про семью. Вы сказали, что, что семья — это для мужчины что? Слабость. Соответственно, слабость, которая необходима обезопасить, будем говорить так. Да. Хорошо. А почему вы считаете, что вам сейчас нужно обезопа ну, заботиться о семье в плане безопасности? Не говорится про сейчас, ну, в принципе по назревающим событиям, что творится, как бы, ну, э нет управления, нет э спокойствия, как говорится, все равно его не видно, не намечается, да, то есть, в принципе, чтобы обезопасить семью, чтобы обезопасить как бы, родных, есть такие меры, да, чтобы увести семью. То есть вы думаете о том, чтобы увести семью? Конечно. А вы сами принимаете какие-то меры безопасности сейчас в последнее время? Ну, самые элементарные. Допоздна, как говорится, не находимся на улице. Угу. Больше дома, больше... Как бы, в принципе, во все это время пока, на нынешний момент, да, вот, все это положение до референдума, После него в большей степени меньше, меньше улицы, больше дома. Я поняла. Но скажите, пожалуйста, э, ну, вы сказали, что вот в вашем городе ничего не было, никаких еще эксцессов. А в соседних городах происходили какие-то уже неприятности именно по национальному признаку или по религиозному? В принципе, как бы были. Как бы были, утверждать конкретно не могу, да, фактов конкретных нету ну, по слуху, по, как говорится... Ну слышите? вот расскажите, что вы слышали, что произошло в Ялте вот, на, на, днях? В Ялте, ну, вчера это вроде как по слуху, что ребят 3, 4, 5 человек, точно не могу сказать количество, ну вот задержали, задержали в качестве ну, это были... Т... в, в экстремизме. Это были татары? Да, конкретно татары конкретно татару ялты задержали да, по поощрению экстремизма да, по... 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 да ну верующих верующих да. ребят, которые совершают намазы да вот uh -huh. задержали. то есть это уже по, рели... по... по религиозному принципу идет ущемление э -э -э ну в принципе как бы да ну заявления российских да СМИ тоже да вот как передают говорят что в России нету ну есть запрещенная литература а та, которая у нас здесь в принципе разрешена там переводы Корана различных, да, то есть там ну, толкование и, так, и другая литература будет запрещаться, я так понимаю, что и здесь тоже. То есть это будет ущемляться права мусульман конкретно, да, в Крыму. Пользоваться определенная мусульманская литература ну, да. и определенными переводами Корана, да. Да, да. И что с ними нужно сделать, с этими переводами Корана, если они есть у вас на руках? Ну, опять-таки, там либо сжечь, либо сдать в определенные места, в определенные приемные пункты, либо а посадят. Эти... О, Господи, а эти приемные пункты для сдачи вот этого неправильного Корана, где они? Ну, конкретно еще здесь заявлений таких не было, да, что уже ну, а надо избавляться. Где? А в России, ну, где-то есть, есть. В милиции или в мечети. Конкретно или где? не знаю, не, не имеют информации. Хорошо, друзья, вот это вот было прямое включение с южного берега Крыма, от местного населения о том, как оно себя ощущает в данных вот условиях сегодня. Мы продолжаем оставаться здесь и, знаем, надеюсь, покажем вам еще человека с лицом все-таки. Так, оставайтесь с нами. Ну, сейчас такие обстоятельства по-другому просто нельзя в наше время и в Крыму.